Во-первых, кирпичные камины бывают двух типов – открытый и закрытый. Если мы говорим про открытого типа кирпичный камин, то да, здесь действительно так и есть. Процентов 20-30 – это максимальное КПД такого камина, потому что основная часть тепла будет уходить через дымовые трубы и уходить, грубо говоря, на улицу. Поэтому эффективность просто никакая. Она больше будет служить нам как декоративная составляющая в нашем интерьере. Если же речь идет про закрытый кирпичный камин, у которого есть дверца, которая наглухо закрывается, то такой камин будет не просто эффективен, он, наверное, будет уже граничить с каминными топками и отопительными устройствами, которые сейчас в современности изготавливают, у которых есть высокий КПД. Поэтому он будет очень эффективен, он будет греть очень хорошо, равномерно и долго.